Всем привет! Хочу поделиться со своим небольшим фиаско. Короче, наносил я вот здесь имитацию мрамора. Видите, здесь уже готовые, то есть здесь отполированные поверхности. Ну, здесь тоже были отполированные, но немножко там с полировкой были проблемы, и я перелаковал. Но это все было как бы зря. Объясню, поделюсь своими, как бы говорится, проблемками, которые у меня произошли здесь. Как вы видите, это у нас черная венецианка. И эта черная венецианка, когда я ее наносил, она была ядрено-черная. Со временем она стала немножко менее черная. И когда я наносил весь этот камин, у меня были такие вот на камине, сейчас покажу, ну вот такие вот как бы артефакты. Вот вы видите такие точки белые. Белые вот эти точки были оторванные. Ну и заказчик, когда смотрел образец, он спрашивал, а можно ли, чтобы этих точек не было. Ну и когда, опять же, я наносил здесь тоже были такие белые точки везде. И чтобы сделать это все чистеньким, я взял маркер и эти все точки подрисовал. В момент, когда я подрисовывал, оно все слилось в одно целое, то есть был черный камин, была черная венецианка, и когда покрыл первый раз лаком, тоже венецианка была насыщенно черная, и этих черных точек из-под маркера не было видно. Ну а вот сейчас, когда я подсвечиваю, их видно очень сильно. И вот именно сейчас, ну вот, их видно настолько сильно, что они аж глаза режут. Ну так как это все под лаком, вот так их еле заметно. Вот я посвечу, их видно очень сильно. То есть видно, что венецианка не есть ядрено-черная, а имеет такой типа серенький оттенок. А вот именно следы, где были белые точки, эти все белые точки подрисованы маркером, и эти все маркеры конкретно так выделяются. И оно вышло такое не очень красивое. Принял я решение и предложил заказчику, заказчик согласился это все полностью сверху опять наносить, точно такой же рисунок, но только не зарисовывать эти белые точки. Даже если они будут, заказчик сказал, он с ними как бы согласен мириться. Будем все переделывать, сейчас ставлю я наждачку грубенькую и это все матирую. Уже получается на это все сматированное, я буду носить венецианочку. Вот такой вот у меня горький опыт. То есть, если у вас есть черная венецианка, подрисовывать ее маркером – это очень плохая идея. Вот вы видите подрисовки, и их конкретно видно. Но в момент подрисовки, я серьезно говорю, все было черное. И видно уже как бы венецианка полностью отдала свою влагу, лак полностью высох. И уже вот когда я вот полирую, ну, к этому времени, уже прошло некоторое время, как бы венецианка набрала свой цвет и повыделялись вот эти все черные точечки. Вот такой вот у меня горький опыт. Короче, кому понравился мой горький опыт, ставьте свои лайки, пишите в комментах, что вы об этом думаете. Ну и до новых встреч. Еще раз покажу, отойду издалека весь камин. Говорю, боки, ну вот эта сторона и та сторона я не перелаковывал, они вот такие уже отглинцованные. Ну и тоже передняя часть тоже была уже отглинцованная, только я ее перелаковал. Ну, оказывается, перелаковал я ее зря. Зря, потому что будем все переделывать. Все, до переделки уже переделаю, сниму, вам покажу результат.